От кашля поможет лист капусты на грудь. Если кого-то из членов моей семьи начинает донимать кашель, никогда не покупаю в аптеке лекарства, а лечу так. Беру капустный лист, опускаю его на 1-2 минуты в кипящую воду, затем намазываю медом и накладываю на грудь. При сильном кашле 2 капустных листа, один на грудь, второй на спину. Облегающая футболка хорошо держит лист всю ночь, а на утро от него почти ничего не остается. Вместе с медом он впитывается в кожу, оказывает целебное действие. 3-5 ночей и простудного кашля как не бывало. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!